гусики мои маленькие? Где мои красивые? Где моя орава? Где моя орава? А? Это кто-то такой хорошенький. Ну, будем знакомиться, да? Знакомиться будем? Господи, сколько вас тут? Ой, дверь закрылась. Сколько вас здесь? А, вы все, что ли, вылупились? Вы все вылупились? Привет, малыш. Господи, сколько их? Моя ты сладкая мама. Ты маленький. Здравствуй. Здравствуй, малышек. Здравствуй, малышек Гуся. Ой, как босый. Добро пожаловать. Да? Скоро будешь гулять. Гулять со всеми гусиками. А, классный какой. Ты разговорчивый. Разговорчивый такой.